Я меняю свечи в машине «Шевроле». В машине «Шевроле» есть две буквы «Е». Свечи Денса я купил, и зазор 1,1 миллиметр я установил. Бронепровода я откинул в сторону, чтобы ток не ударил в мою голову. Свечные колодца масло набежало, из-за этого у меня искра пропала. Эта прокладка меня уже достала, мне казалось, она круче оригинала. В общем, я поставлю новые свечи, и моя машина будет ездить вечно.